Приветствую, друзья! На этот раз мы познакомимся с абсолютно новым для меня брендом Harmonic Dyne и его моделью Devil, то есть Дьявол. Из важного отметим, что внутри там трудится целых два 10-мм динамических излучателя с суммарным импедансом в 5 Ом и чувствительностью равной 123 дБ. Как обычно, рассмотрим комплект, посадку, сделаем все необходимые измерения и обязательно поговорим об их звучании. Собственно, друзья, поехали! Признаюсь, упаковка Harmonic Dyne меня зацепила. Внешне, конечно, ничего особенного, зато внутри имеется специальный ящичек для комплектующих. Подобное я уже видел, но у девайсов с какими-то совершенно фантастическими ценниками. Внутри, помимо самих наушников, лежал плотный фирменный кейс, переходник на 6,35 мм и два набора силиконовых амбушюр. К сожалению, белые мне оказались малы, а серые не смогли обеспечить должной изоляции, так что слушал героев обзора я на уже привычных насадках КБР-07. Еще внутри был вложен круглый медальон с надписью Devil и серийным номером, однако извлечь его из коробки, не повредив последний, у меня не получилось. Кабель на вид приятный, достаточно толстый, в коричневой матерчатой оплетке с немного загнутым штекером. В моем случае это 3,5 мм, однако можно было выбрать и Pentagon 4,4 мм. MMCX коннекторы, конечно, немного туговаты, зато сидят плотно, да и отстегнуть их можно голыми руками, приложив немного силы. По сопротивлению же имеем 240 тысячных Ом на общем канале и по 165 тысячных Ома на левом и правом. Нормальный кабель, вопросов к нему лично у меня нет. Корпус чашечек полностью выполнен из металла с отверстием для компенсации, довольно вытянутым звуководом с внутренней части и слегка утопленной внешней, над которой возвышается дополнительный элемент, соединенный металлической сеточкой. Думаю, так нам обеспечили полуоткрытую конструкцию излучателей. Смотрится это неплохо, по удобству почти отлично, все-таки толстоваты они и звуковод сильно выпирает. Вот так, друзья, это все и выглядит. Касательно измерений у нас быстрый, как в игровых решениях, импульс, небольшие расхождения между левым и правым каналом и искажения в пике, достигающие 0,3%. Заявляли нам, конечно, меньше 0,1, однако на деле все куда прозаичнее, хотя и это тоже просто шикарный результат. Фаза ведет себя вполне естественно, а затухание на 30 и 60 дБ соответствует где-то 76 и 99 миллисекундам без сколь-либо значимых возмущений. По АЧХ же мы имеем подъем низких частот на 4 дБ с правильным заходом на середину, довольно серьезное такое выделение области разборчивости, дополнительный пик имитации ушной раковины и акцент на 8 кГц для усиления резкости звучания. Причем все это делается на почти ровном платом. Далее идет небольшая компенсационная яма и еще один пик на 11 кГц для воздуха и разнообразных затуханий. Если присмотреться, то это очень похоже на диффузное поле или SonarWorks. Не самый популярный на сегодня таргет, но вполне достойный внимания. По подаче мы имеем хороший такой уклон в средние частоты, из-за чего получаем просто превосходные скоростные характеристики, прекрасную разборчивость, четкость, драйв и, конечно же, прорисовку нюансов. То есть звук довольно-таки выразительный, в меру яркий, что не так очевидно, сверхмелодичный. С музыкальной точки зрения все здесь просто космос. Не сильно выпирающий, однако четкий текстурный бас, слегка теплая такая насыщенная середина и хорошо приготовленные верха, то есть без резких свистей и шипящих звуков. Баса количественно мне показалось немного, но лично на мой вкус вот в самый раз. Однако для танцевальных жанров его очевидно не хватит. На металле тоже не без недочетов. Здесь мне не хватило так называемого мяса у ритм-гитар, и баланс заметно так смещен в светлую сторону. Да, это дает прекрасную прорисовку текстур, подчеркнутую агрессию и просто превосходное разделение, однако для меня это вот прямо ярко. Хотя, признаю, без каких-либо проблем и с весьма качественными высокими частотами.
В остальном они просто восхитительны для рока, джаза, соула, какой-нибудь атмосферной электроники, а также всевозможной популярной и академической музыки. У звука акустически правильный вес, имеется столь ценимая аудиофилами кристальная частота, однородность, объем и то самое ощущение пространства сцены в глубину. В сравнении с Apple Performer 5 у последних куда серьезнее выражен бас, более мягкие, слегка размытые тембры и практически задвинутые верха. Harmonic Dying Devil кажется четче, детальнее, чище и, на мой взгляд, с более правильной передачей тела у акустических инструментов. Что же касается оркестровой музыки, то здесь я бы отдал предпочтение именно героям обзора. Незначительно, но они точнее позиционируют инструменты, имеют больше воздуха и лучше передают разнообразные нюансы исполнения. При этом для металла и танцевальной музыки Performer 5 вне конкуренции. Ezekiel Dawn на фоне Harmonic Dying кажется гораздо ярче, беднее в плане массы и объема и чуть внушительнее по глубине низких частот. В Open Audio Witch Pro еще сильнее доминирует бас и слегка задвинут вокал. Понятно, что по ценникам они намного дешевле, однако я должен был это обозначить, чтобы подчеркнуть оправданность ценника Devil. Более дешевые модели в чем-то, конечно, имеют преимущество, но в целом заметно проще героев обзора. С планарами на примере Rabga Hook X сравнивать их, конечно, нет никакого смысла. Не то качество прорисовки, просто несопоставимый уровень погружения в материал. Как ни хороши, на мой вкус, Harmonic Dying, но по восприятию они ближе к мониторным, то есть позволяют тщательнейшим образом изучить звук, особо не вовлекаясь в него. То есть в любой момент времени есть ты и есть музыка. В зависимости от приоритетов, для кого-то это будет неоспоримое достоинство, для кого-то недостаток. Мне же нравится так и так. По эмоциям здесь все очень достойно. Голоса исполнителей звучат непринужденно, естественный объем и мелодика у живых инструментов, количественно правильный бас и высокая четкость, грамотно совмещенная с легкой аналоговой теплотой. В целом очень достойный звук, но со своими особенностями. С точки зрения источников лучше выбирать что-то повзрослее, с массивным таким сбалансированным звучанием. Все чрезмерно тонкое и яркое может полностью испортить впечатление. Так что выбирайте источник, так сказать, под стать. Комплектные насадки, как я уже упоминал, мне не сели, тут я вам ничего не подскажу. Итогом, динамические наушники Harmonic Dying Devil без сомнения радуют качественным кабелем, довольно удобной посадкой, далеко не попсовой настройкой и на самом деле весьма солидным таким и очень интересным звучанием. Основной упор здесь, конечно, идет на верхнюю часть диапазона, однако баса вполне хватает, он быстрый, упругий, серединка чистенькая, но с правильным весом, легкой аналоговостью и превосходным разрешением, ну а верха тут отдельное удовольствие. Для тех, кто любит взрослую музыку на примере чего-то оркестрового, джазового или другого вокально и текстурно ориентированного, это будет сплошное вау и удовольствие от прослушивания. А вот металлистам и любителям около или напрямую танцевальной электроники лучше посмотреть на что-то еще. Лично мне модель понравилась, такая привносящая в музыку некоторые лирические черты и ощущения присутствия. Да, они совсем универсальные, но очень крутые наушники. А на этом, друзья, у меня все. Это были наушники Harmonic Dying Devil. Всем добра, подписывайтесь, ставьте лайк и присоединяйтесь ко мне во ВКонтакте и Телеграме. Всем добра!